Добрый день, дорогие зрители. Погода сегодня не очень благоволит для работы на улице. Постоянно моросит дождь переменным интервалом. Но все равно ветку надо убирать. Сливу придется собрать и выбросить, так как она еще не дозрела и вряд ли дозреет. Ну а ветку испилить и сжечь в печке, которая у нас имеется. Бедненькая. Ну ты уж ее совсем раскрутил. Все у тебя бедненькая, все. Так и раскрутилась, так и закрутилась. Отец сутина. Тут тоже до ветра. Ну а то тогда позже спилим, когда созреет. А то она тоже гнила. Зиму она все равно не перестоит. Нет. Он и этот, сука, особо-то. Сюда, который наклонен. А то еще сейчас начнется это. Ну, упасть-то, наверное, уже не упадет, ветер-то, может, не будет такого. Тут ветер, если будет. Ну что уж, подгнил, что. Все. А все, Леш, он видишь, вот. Такой слива не должно быть такой ломаться. И все.